крысы оказались намного умнее, чем мы думали. Ну вот мы выехали из города, вот так вот прикольно выглядит сейчас Алиса. И посмотрите, какая здесь красота, у нас здесь цветут нарциссы. У нас в магазин идет тот, кого не жалко. Ну что, тут рыбы нет, едем искать дальше. Какие же у нас условия и какие у нас сейчас в Крыму законы, вы узнаете в моем влоге. Всем привет! Вы на канале Алиса Easy Pets, а это наш кот Василий, и он отдыхает. И Вася немножко грустный, вы видите выражение его морды. Васенька грустит, потому что в холодильнике уже совсем не осталось рыбы. И нам нужно ее сегодня найти. Поэтому на сегодня у меня две задачи в видео. Оставайтесь с нами, вы увидите, сможем ли мы найти рыбу коту в магазине или не сможем, будет ли наш Васенька голодный. И еще одно, мы сегодня днем поедем выгуливать, да, Алису поедем выгуливать, ну и плюс совершим еще полезные действия, нарвем свинкам травы, потому что она тоже закончилась. А это контейнер, где живут наши крысюльки. Спасибо большое за все советы, которые вы мне вчера дали, а я вам просто хочу показать, что произошло за сегодняшнюю ночь. Итак, на первом этаже мы добавили гамачок, в принципе на фотографии он, по-моему, был. Я не помню. Это, наверное, вы точнее скажете, потому что в видео мы его вроде бы еще не подвесили. Домик оставили пока на первом этаже, и крысюльки ночью тусовали здесь. А на верхнем этаже мы повесили вот этот рукав. Помните, я вам говорила, что непонятно мне, что с ним делать, додумаются крысы в него залазить или нет. Вы предложили, что можно разрезать дырочку, либо распороть его, развесить, чтобы он был вот такой открытый, как на первом этаже. Или же мне предлагали, что просто распороть слегка, чтобы там появилась дырка, чтобы крысы залазили. И еще на втором этаже я почитала ваши сообщения и комментарии. Я постелила из такой же ткани мягкий такой коврик. Но что произошло за ночь? Крысы оказались намного умнее, чем мы думали, и они по-своему все перестроили. Коврик со второго этажа они перетянули на первый и пытались затянуть в домик. Но, видимо, у них ничего не получилось, потому что тянули они одновременно с двух сторон. Одна, видимо, тянула в окно, заткнула его, а вторая, видимо, тянула в дверь. И как бы лебедь, рак и щука не смогли договориться, поэтому коврик остался вот в таком положении. В дом они его так и не затянули. Дальше гамак, который на первом этаже. Поскольку он открытый, они его не облюбовали. Они только что делают? Лесенку игнорируют, а вот как раз этот гамак они используют для того, чтобы спускаться со второго этажа. Они не хотят лазить по лесенке. На второй этаж с первого они поднимаются по домику, просто делают прыжок, запрыгивают с крыши домика на второй этаж, а вниз они спускаются наоборот, берут из этой дырочки и запрыгивают в гамак и перебегают там еще что-то. Не хочу ставить миску по вашим советам на второй этаж, потому что переживаю, если вдруг она навернется сверху, то кого-нибудь может прибить. Ну и как же дела у нас с гамаком? Гамак у нас превратился в такую радужную сосиску, потому что крысы его облюбовали. Именно закрытый гамак, они в него залазят, просто чуть-чуть отодвинули вот здесь, рукав отогнули, вот так, и залазят внутрь гамака, и там целыми днями спят. Очень нравится им тусоваться на втором этаже. Они и здесь вылазят, что-то выпрашивают. Вылазят, высовывают свои морды из гамака. И все утро они бегали, попрошайничали, несмотря на то, что в миске у них вот здесь корм есть. Но они бегают, попрошайничают, чтобы мы им что-то давали и наскладывали в гамаке внутри корма. Там он у них прям вот лежит, какие-то штучки. Ага, видите, вот они бублики туда перенесли. Ну и правильно, они такие ленивые, говорят, что нам ходить 10 раз, мы тут все сложим и будем спать. Короче, крысам гамачок вот такой закрытый пока больше нравится. И в домик они даже, получается, не возвращаются. Мне так кажется даже, что домик они используют как туалет. Я так понимаю, что им просто страшно писать где попало, и они заходят в домик, и мне кажется, там писят, потому что нигде больше ничего не описано, ни на втором этаже, ни на первом, а им, мне кажется, что там они устроили туалет, то есть мне нужно придумать вместо этого домика, поставить что-то пластиковое, чтобы они не боялись и заходили туда, ходили в туалет. Вот такие у нас дела у крыс, а мы сейчас выезжаем. Подпишись, даже если у тебя лапки. Ну вот мы выехали из города, вот так вот прикольно выглядит сейчас Алиса. На ней
крутой респиратор с 2 угольными фильтрами и перчатки. Ну, поскольку мы были в городе, мы как бы должны защищаться, да. А сейчас мы выехали в поле. Чистое поле, у нас тут даже лесов нет. Если вы не в курсе, кто живет в России, то Восточный Крым, здесь нет лесов фактически. И у нас запрет на посещение лесов, но поскольку мы в поле, получается, мы в поле. И теперь Алиса спокойно может это все с себя снять, потому что здесь она, получается, ни она никому не опасна, ни ей никто не опасен. А то, мало ли, выходя из подъезда в машину, встретишь какую-то бабушку, или еще кого. Мы тоже довольно весело выглядим, но у нас маски попроще. А мы сейчас пойдем собирать траву свинкам, и я смотрю, что расцвели цветы, деревья, и себе букетик цветочков насобираем. И посмотрите, какая здесь красота. У нас здесь цветут нарциссы. Можно себе букетик насобирать. И здесь травки, там, где в районе нарциссов немного, но вон туда дальше под деревом можно найти и нарвать травки, чем мы, наверное, сейчас и займемся. Алиса, наверное, будет цветочки собирать. Ну, вы, по крайней мере, сидя дома, можете полюбоваться на нас, которые могут выехать в чистое поле. В этом плюс, наверное, маленького города, то, что мы можем выехать туда, где нет совершенно людей. Но раньше я думала, что маленький город – это куча минусов. Невозможно там что-то вот себе купить, то, что хочешь. Приходилось выезжать в большие города. Сейчас я в условиях изменившейся реальности прекрасно понимаю, что маленький город – это тоже большие возможности, потому что ты выезжаешь, а вокруг никого. В общем-то, мы все время так выезжаем за травой для животных, там, где никого. Потому что если там есть кто-то, соответственно, у него есть собака или кошка, и эти кошки писают, какают, а такую траву для животных рвать нельзя. У нас очень тепло сегодня. Единственное, что смущает, это ветер. Но говорят, что завтра уже будет похолодание. Ну вот, под деревом мы нашли хорошую травку. Алиса уже начала рвать, я сейчас к ней присоединюсь. И нашим свинкам сегодня будет что поесть. Мы их накормим свежей травкой. Так мы регулярно, там раз в 3-4 дня выезжаем, собираем животным траву. Кстати, мы ее даем не только свинкам, но и крысы ее прекрасно едят, и мыши японские едят наши, и хомячки любят травку свежую. Ну вот, травы мы нарвали. И посмотрите, кто здесь живчик появился. Смотрите, в нарциссе гусеничка. Нужно ее высадить, пусть она живет, ползет дальше, иначе у нас дома будет гусеничка. А мы сейчас едем за рыбой. И когда уже я села в машину, я обнаружила, что к нам еще одно животное. Посмотрите, первая бабочка на цветочке. Нужно ее высадить куда-нибудь, чтобы она полетела дальше. Мы же ее дома не будем содержать. Зачем ей в город ехать? Здесь цветы цветут. Ага, вот мы доехали к магазину. И как у вас, я не знаю, у нас в магазин идет тот, кого не жалко. Ну, то есть в магазин у нас ходит только папа. И смотрите, я смотрю, что много людей гуляет, дети гуляют, как бы взрослые гуляют, и никто маски не одевает. Ну что, тут рыбы нет, едем искать дальше. Гонец вернулся. Попытка номер 2. Мы приехали на рынок, получается, и сейчас попытаемся, может быть, на рынке есть рынок, практически весь закрыт, но вот там за углом, куда пошел Изи Папа, там продают рыбу, он говорит, что вроде что-то есть, сейчас узнаем, есть или нет. Ура, победа! Он что-то нашел, когда будет рыба. И даже есть бычок. Даже бычок есть! Вася будет аплодировать 4 лапами. Класс вообще. И немножко покажу вам, как живет сейчас город. Вы видите, что машины ездят, и на улицах есть люди. Не могу сказать о том, что прям все поголовно одели маски и изолировались. Нет. Вы видели, что даже возле магазина, где мы первую искали рыбу, дети просто так гуляли. И машин достаточно много. В общем-то, после 12 часов дня действительно люди на улицах города появляются. Ну а тех, кто хочет узнать поподробнее, как живет крымский город Керчь,
сейчас, есть ли у нас изоляция, есть ли у нас карантин, что нам разрешено, чего не разрешено делать. Вы картинку видите сейчас, а вот какие у нас в действительности существуют правила, я вам расскажу сегодня в своем видео на канале Изи Роза. Он будет внизу по ссылочке, и я сюда вставлю еще его название. Обратите внимание, город цветет, и уже трава растет, но какие же у нас условия и какие у нас сейчас в Крыму законы, вы узнаете в моем влоге на канале Изи Роза, поэтому заходите туда. Вась, привет, мы пришли, а ты спал? О, у Васи очень хороший нюх. Вась, ты рад? Смотри, мы тебе подарок принесли. Твое любимое, да? Сюрприз для Васи. Вася счастлив. Пойдем сейчас еще сюрприз для наших свинок сделаем. Вася бы целовал каждую в мордочку, да, Васек? А наши свинюшки, маленькие поросюшки, слышат шуршание пакета. Шуршание пакета означает то, что им принесли травки. Они очень-очень сильно рады, и Тедик уже готов выскочить. Ну-ка, кушайте скорее. А Вася теперь понял, что у меня есть рыба. И посмотрите, какой он роднулечка стал. Вася меня тоже за рыбу очень сильно любит. Он будет теперь ходить следом, пока я ему не насыплю еды. Но эту рыбу нужно еще приготовить. Свинюшки лопают за обе щеки. Они все счастливы. Мы тоже счастливы, что мы наконец-то Васе будем давать его любимые вкусняшки. А свинки счастливы, то, что они получают новую, свежую, витаминную траву этого года. Я себе представляю, как бы скакала свинка по полю, если бы ее туда выпустить. Ну а на этом мы будем прощаться. Вот такой у нас живой влог сегодня получился. Если вам нравится наше видео, подписывайтесь на наш канал, ставьте нам лайки, нажимайте на колокольчик. Вася машет вам лапой, свинки похрюкивают вам и машут ушками. Всем изи пока!